Ну, целый месяц я е ⁇ делал. У нас жизнь настолько серая, обыденная. Должен быть кто-то, кто -то, то будет разукрашивать, правильно? Ну, вот я своими работами пытаюсь как-то разукрасить, чтобы это все. У меня были лошадки там на дебах такие, вот то вот, там, да, там огненная лошадь, громовая лошадь, я их называл. Ну, там все от цветов зависело. Ну, вот это так просто коняка. Хіба за хобі таке можна зробити? Це не хобі. Це більш ніж хобі. Це життя. Це квітка піоту. Це птаха. Ну все, йде, хвостик, голова дзьоб. З цієї сторони теж птаха йде. Це наші соняшники. Уйчольська маска, яку сплагіатів. То есть мне не так ну, хотелось ее изрубыть. Можно же так вот. Допустим, вот здесь же даже, да, вот взять. Вот по центру это идут цветы вот, пиота, а по кругу оленята скачут. Видите, вот беленькие это оленята. Ну а ящерки вот. В нашей вот, мифологии то тоже ящерка вот что-то значит, да. Вот. На вообще когда-то этнограф он мечтал быть, если честно. Я вот хотел поступить, но так судьба сложилась, что поступил в военный институт. <свят> <свят> ну, вот. Типухи, типи возвращения домой. То есть хозяин этой рубахи в любом случае возвращается домой с войны. <свят> ну, доказательство есть. <свят> на данный момент очень много чего общего, да, потому что тогда вот, вот белые на их землю приперлись, да, так же самое, как сейчас москалины на нашу землю приперлись. И вот заметьте, что вот большинство народа просто тупо встало. Есть, конечно, диванные войны, которые торчат, вот это там в Фейсбуке только там воюют или еще как-то что-то. Вот, но большинство парней, вот, даже тех же молодых 16-летних, они сейчас там. Ну, то же самое вот у индейцев было, там не было. Только, ну, это наша территория, мы должны ее защищать. Я не знаю, я лично уже не считаю тех москалей своими братьями или там еще кем-то. Для меня они уже просто никто. Они рабы.